Конечно. без потянул до Мунтиана. Ох, братуха, ты попал, да? Я понял. А там лохотрон пошел, да? Да. но ты вкурил? Ну, в смысле, понял это дело, я так хотел да. сказать, да? А я ездил в Киев до Мунтиана, до Респорта. Там еще вклад какой-то делали, да? Какие-то деньги, что-то там такое, да? А потом понял, что это аферист. Братуха, ну, не везде так. Знаешь, как есть... Э, почему есть... Э, фальшивки, потому что есть истина. Вот так и есть истина и есть фальшивка. Вот так есть деньги, фальшиво, есть настоящий. Мы верим в настоящего Иисуса Христа, который умер за грехи нашей мертвых. То мне, сердце ты что... надо валить оттуда, да? Что это не правда, ну, Слава Богу, я тоже слышал. Бога за него. Подари тебе, брату. Я... Будешь читать себе или что? Я и от и от коротко... Понял, понял. Но ну, тримайся, пусть я Бог благословит. Молись Господа. Видишь, в любой момент мы можем крякнуть. Не тут, так там. Но если мы верим во Христа, Бог нашу душу врятуя и заберет домой до своей домивки небесной. Скажу честно. Как бы там не было, ну, любители... Понял, немножко бывает наваливаешь да. полкило. Только проснулся в проснулся, очи продержал. Господи, слава Богу, да. что ты мне дал день. Да. Да, ну проси, чтобы он избавил, тоже тоже, видишь, она бухала, убивает уже, потом уже бухаешь не в радость, а потому что тяжко, а потом депрессия, тяжесть уже, то ночью, я знаю, что такое ложись спать, и когда нет, с собой бухануть, чтобы ночью выпить, когда будет плохо, да? и такое мы это тоже проходили. Я Господа хвалю, что Господи, что ты дал мне день проснуться, и дал этот день прожить. Чем Слава Богу. Ладно, буду идти, давай, меня Михаил, а тебе? Серега, благослови тебя Господь, и бережи. Держайся на связку с Господом, с Иисусом Христом. Потому что помрем, будем в небесах радоваться. А если Иисуса Христа не тримаемся, помрем и вечный муки Его огненным. Удачи тебе.